Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. В Туркменистане состоялось чествование ветеранов Великой Отечественной войны. Сердар Бердымухамедов принял участие в церемонии коронации короля Карла III. Fly Dubai увеличила количество рейсов из Дубая в Ашхабад и другие новости. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов принял участие в торжественной церемонии коронации короля Карла III и его супруги королевы Камиллы. На церемонию были приглашены 2300 человек из 203 стран, включая около 100 глав государств. Карл III принял трон от матери Елизаветы II, которая скончалась осенью 2022 года. Президент России Владимир Путин в ходе телефонного разговора пригласил главу Туркменистана Сердара Бердымухамедова принять участие в торжествах по случаю 78-й годовщины победы в Великой Отечественной войне, которую планируется провести в Москве 9 мая. Главы двух государств сердечно поздравили друг друга с приближающимся Днем Победы, адресовав пожелания благополучия и процветания народам обеих стран. Президент Сердар Бердымухамедов отметил, что в Туркменистане, как и в России, свято чтут память тех, кто в те суровые годы защищал страну на полях сражений и самоотверженно трудился в тылу, приближая победу. В преддверии Дня Победы в Ашхабадском дворце Микан состоялось чествование ветеранов Великой Отечественной войны. В соответствии с указом главы государства ветеранам войны и вдовам погибших на войне солдат были вручены денежные премии и ценные подарки. В адрес ветеранов было сказано много теплых слов. Выступившие поблагодарили их за подвиг, героический труд в тылу и самоотверженную работу по воспитанию подрастающего поколения. Подобные церемонии проходят в эти дни во всех регионах Туркменистана. С 6 мая Fly Dubai увеличила количество рейсов из Дубая в Ашхабад до 4 раз в неделю. Полеты будут выполняться по понедельникам, средам, пятницам и субботам. Ранее рейсы по субботам не выполнялись. Билеты можно приобрести онлайн на официальном сайте эмиратской авиакомпании. Творческий концерт памяти народного артиста Туркменистана, композитора Нуры Халмамедова, приуроченный к его 85-летнему юбилею, прошел в Лебабской специальной школе искусств. Слушателям были представлены документальное кино о жизни и деятельности музыканта, презентация, повествующая о его студенческих годах учебы в Московской государственной консерватории и процессе создания значительных самобытных произведений. Определились победители премии MTV Movie and TV Awards. Награду за лучший фильм получил «Крик 6». Лучшим сериалом был признан «Один из нас». Кроме того, титулов «Лучшая роль в кино» и «Лучшая роль на ТВ» удостоились соответственно Том Круз в «Топ Ган Мэверик» и Дженна Ортега за роль в сериале «Уэнсдей». Порядка 1,7 миллионов человек приняли участие в самом массовом митинге действующего президента Турции Реджепа Таипа Эрдогана в Стамбуле перед выборами главы государства, которые назначены на 14 мая. Акция в поддержку лидера страны прошла в национальном парке на территории бывшего международного аэропорта имени Ататюрка. В выборах 14 мая смогут принять участие 64 миллиона граждан республики. Для победы в первом туре президентских выборов необходимо набрать как минимум 50% голосов плюс 1. В Ташкенте продолжается чемпионат мира по боксу среди мужчин. Два туркменских боксера прошли в 1/8 финала чемпионата мира. Выступающий в весовой категории до 71 килограмма Байрамдурды Нурмухамедов победил представителя Маврикия Мервена Клэра решением судей. В следующей стадии боксер из Туркменистана встретится с представителем России Игорем Свиридченковым. В весовой категории до 67 килограмм Сапармурат Одаев одержал досрочную победу над шведским боксером Аделем Белалья. В следующей стадии туркменский боксер встретится с венесуэльцем Кристианом Паласио. Турнир завершится 14 мая, его призовой фонд составляет $5,2 миллиона. Китчи сыграл в ничью с Лиман Warriors в заключительном туре чемпионата Гонконга и стал чемпионом страны. В составе команды титул чемпиона завоевал и туркменский полузащитник Руслан Мингазов. Текущий сезон для него стал прорывным. На счету футболиста 17 голов в 18 матчах чемпионата. 31-летний Руслан Мингазов – воспитанник заслуженного тренера Туркменистана Василия Карпова и сын известного в прошлом вингера Ашхабадского Капидага и сборной Туркменистана Камиля Мингазова. На станцию «Мир» горы Эльбрус, расположенной на высоте 3500 метров над уровнем моря, поднялся член Ашхабадского альпинистского клуба «Агама» Аликпер Ахмедов. В Эльбрусе проходит международный фестиваль горных экстремальных видов спорта. В
В программе несколько стартов. Один из них – вертикальный километр, который покорился и туркменскому альпинисту. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.